Еще одно место, которому нужна моя помощь. Thank you.
было бежать! Выполнила свой долг.
Не бойся, я тебе помогу. Ощути мою мощь. Я всего лишь чего я хочу. Да исполнится воля твоя. И будет с тобой творец.
тебе помогу. Оказалось таким простым. Слишком много вещей.
Готово. Верь в богов и в мою силу. Голова займет достойное место в моей коллекции. Жалкий человечишка. Увидел, победил. Честь Серафимов! Я тебе с радостью помогу. Доброго тебе дня. Еще одна победа сил добра. Я не верю в мирные деревни. Да найдется какой-нибудь агит. Одна победа сил добра. У меня в багаже нет места. Thank you.
спасибо большое. Приветствую. Спасибо большое. Я выполнила свой долг. Предстань перед Творцом. Служитель Творца не потерпит сопротивления. Покойся с миром. Ты умрешь, человек. Серафима бить нельзя. Не смеши меня. Бедная животинка. Thank you.
возможно, позже. Одна насечка на Эфесе. Это должно быть очень особенный предмет.
выполнила свой долг. Клянусь богами! Задание скоро будет выполнено. Приветствую. Thank you.
положись на мою помощь. Верь в богов и в мою силу. Доброго тебе дня. Все катится в пропасть. Твое задание в хороших руках. Это задание скоро будет выполнено. Можешь рассчитывать на мою помощь. Можешь рассчитывать на мою помощь. Жители света помогут тебе. Верь в богов и в мою силу. Не бойся, я тебе помогу. Сделано. За свет! Твой путь оборвется здесь, человек.
обратись к герою, а не к Серафиму. Задание выполнено. Помогу. Задание в хороших руках.
человечишка. Можешь рассчитывать на мою помощь. Привет из Золингена. Не бойся, я тебе помогу. Жители света помогут тебе. Встань перед Творцом. Глаза видят твою истинную суть, призрак. Приветствую. Thank you.
вам до покоя. Обнаженная душа. Ощути силу Серафима!
заплатишь.
тобой, Творец. Одна победа сил добра. Беги, если жизнь дорога. Тебе придется разобраться с этим самостоятельно. Победит!
Это должно быть недалеко. Давай, сопротив Серафима. Вот мой пункт назначения. Готово. Твое задание в хороших руках. Сделано. Положись на мою помощь. Деревня выглядит мирной.
твоими крыльями. Еще одна насечка на Эфесе. Животинка. Я уничтожу зло. Ты такой уязвимый. Покорись своей судьбе. Мне нужно лучше защититься от урона холода. Теперь твоя очередь. Эй, больно! Вашей энергии.
готово. Прекрасный день, не правда ли? Мне нельзя разговаривать с незнакомцами, но я все равно разговариваю. Лучше защититься от урона холодом. Судьба привела меня в нужное место. Еще одна победа сил добра. Ты такой уязвимый. Ура! Я воспользуюсь вашей энергией. Thank you.
все равно тебе не поможет. Вот мой пункт назначения. Я уничтожу зло. Все сделано. Это должно быть очень особенный предмет. Это должно быть очень особенный предмет. Это должно быть очень особенный предмет.
ноги! Скоро я буду на месте. Вот! Я иду! Подумайся с миром. Теперь ты умрешь, человек. Еще одна победа сил добра. Вон, ты оставил меня. Thank you.
Предстань перед Творцом. Побери. Твоя жизнь кончается здесь, гоблин. Честь Серафимов. Бить нельзя. Будь проклят. Ощути мою мощь. Победа света. Можешь рассчитывать на мою помощь. Сделано. Твое задание в хороших руках. Ощути небесную боль. Оставь этот мир. Ты умрешь, человек. Ранен. Меня гордиться тем, что я человек!
Ощути мой гнев! Помогите! Задание выполнено. Верь в богов и в мою силу.
вмешиваюсь и просить Серафима. Ощути мой гнев! Thank you.
По мне, так это победа света. Справедливость победит! Привела меня в нужное место. Да, Серафим! Thank you.
видит свою истинную суть. По мне, так это победа света. Обнаженная душа. Должно быть очень особенный предмет.
обнаженная душа. Thank you.
примкнул не к той стороне. Все выглядело так просто. Делу время, джентльмены. Боги! Зачем? Обнаженная душа. Я выполнила свой долг. Я тебя предупреждала.